2016 год был крайне насыщен спортивными событиями. Сейчас известные украинские спортсмены объединяют усилия для того, чтобы сделать аматорский спорт популярным. В гостях обозревателя, заслуженный мастер спорта, серебряный призер Олимпийских игр Ирина Лещинская. Здравствуйте, Ирина. И спортивный журналист Власта Шавковская. Здравствуйте. Здравствуйте, Власта. Мы всегда начинаем наши эфиры с самого главного. Тема нашего эфира «Украинская федерация. Здоровый способ жизни». И мы бы очень хотели узнать, зачем вообще это делать, нужно ли это делать, если мы все болеем за mm -hmm. разные команды, <свят> за разные виды спорта. Вы знаете, наверное, если говорить о самом главном, конечно, мы замахнулись на самые высокие цели своей миссии. Но если мы уже говорим о спорте и хотим что-то сделать такое сверхзадачу, так? мы mm -hmm. привыкли ставить себе сверхзадачи, то естественно мы говорим о здоровой нации украинцев, потому что без здоровой нации, без здорового поколения Украине не стать великой державой, не стать сильной страной. Поэтому, да, если говорить о самом-самом высоком, то да, мы хотим воспитать здоровое поколение украинцев. А, какими путями? То есть меж, а, такие, знаете, межстрочные цели. Ну, начали с себя, естественно, угу. и я, и Ира, и коллеги, которые с нами. А, в первую очередь мы начинаем с себя мы своим личным примером показываем, что это абсолютно возможно, что так нужно жить, что это здоровый образ жизни должен стать не твоей главной составляющей, одной из главных составляющих твоей жизни в целом. Но Ирина, Ирина профессиональный спортсмен, тут как бы все, все логично. Ну, знаете, я тоже всю свою жизнь, наверное, живу в спорте со спортсменами 6 лет. Я сама занимаюсь спортом, ну, причем профессионально. Потом стала спортивным журналистом, uh -huh. всегда общалась с ребятами. Ребята, ну просто мои коллеги и, и друзья в первую очередь, мы много лет уже дружим. Но и сейчас, когда там пришло какое-то время, и ты понимаешь, что вроде все свои жизненные истории важные, ты уже написал к определенному возрасту. Uh -huh. И мне захотелось написать еще новую историю успеха, и поэтому я вернулась в спорт. И уже как аматор, выступая на международных аренах, плаваю очень даже успешно. Вот так вот. Uh -huh. Я надеюсь, я надеюсь, что... Ну, может быть, знаете, аматор аматором, но аматоры начинают, но становятся профессионалами. У вас, может быть, и эта цель тоже есть. То есть вы берете деток... Чем, чем, чем вообще будет заниматься эта Украинская федерация здоровый образ жизни? Ну, вначале мы развиваем массовый спорт, да, то есть то, что есть сейчас. А, задача максимально больше привлечь людей, да. Uh -huh и опять же повторюсь уже который раз воспитывая взрослых мы воспитываем детей потому что они повторяют наши привычки mm -hmm. и в перспективе конечно каждый в своей сфере но пока вот я работаю например, со взрослыми да, но хочу в перспективе открыть детскую группу чтобы детки тоже гармонично развивались потому что например если брать легкую атлетику это основа вообще для многих видов спорта и плавание хорошо с раннего возраста что укрепляет э, ну, детей да все мышцы там, и только благотворно это все сказывается поэтому вот так вот оно в будущем это долгосрочное такое планирование. Не бывает сразу и, и все, и, и так получилось. Мы же видим сейчас, да, какое количество людей выступает за сборную, что все меньше и меньше скамейка запасных, потому что э, там жизненные трудности, нет условий, да, как-то вот все. Нужно подхлестнуть это все, нужно обратить внимание, что только здоровое поколение э, способно вообще, ну, глобально изменить нашу страну, потому что люди сами меняются. Когда ты здоров, ты и успешен. Потому что тренироваться не только мышцы, это интеллект, в том числе. Все взаимосвязано. Поэтому за этим будущее. И тогда мы увидим, что чем больше будет людей, детей заниматься, то в будущем у нас будет больше: и чемпионов, и любителей развиваться mm -hmm. и выступать в любом виде спорта. Не важно, главное, дать им выбор каким видом им больше нравится, да, там пришли, попробовали, там, там, и для себя человек определил, мне вот здесь вот так комфортнее, да, там, я могу больше себя проявить, или мне это приносит удовольствие, в том числе и дети будут точно так же, знаете, хотелось бы вообще, чтобы уроки физкультуры не были такие скучные, как у нас обычно приходят и отбывают это, да, да. То есть, хотелось бы, чтобы это было как, вот, не знаю, как модулями. В месяц они в баскетбол играют, ходят в зал, и, может быть, знакомятся со звездами спорта. В месяц они ходят в бассейн, к примеру, да, знакомятся тоже с этим видом, с нюансами, опять же, узнают о спортсменах, чтобы было, понимаете, нужны положительные герои вообще в нашей стране, чтобы детям э, хотелось быть похожими на них, потому что, ну, в основном у нас футбол, да, как да. бы доминирует и знают, а остальные виды спорта, они как-то так, ну, только когда Олимпийские игры привлекают внимание, а хочется чтобы это уже было так вот по большому счету, чтобы ну об этом все знали и стремились этим заниматься и вообще развивать это направление. Mm -hmm. <соединяющие> Но у нас паралимпийская победа, ну это действительно победа. Зачем паралимпийцев. У меня, а, вообще была вот история. Мы плаваем в бассейне, mm -hmm. в купаве, да, в броварах тренируюсь с Олегом Лисогором. И две недели до старта паралимпиады я тренировалась с ребятами нашей mm -hmm. сборной. Это невероятно, смотрите, как они вкалывают как они добиваются успеха, как тренеры с ними работают. Две недели они мне стали родными. Но самое лучшее это было потом ночью включать эфир и смотреть mm -hmm. их трансляцию. И ты уже видишь, ты уже видел этого человека на дорожке, ты понял, сколько... А это уже была финализация же их подготовки к Олимпиаде, как они старались. Но их достижения и то, что они, как они делают усилия над собой, мне становилось стыдно не прийти на тренировку, сказать, Блин, я там не хочу, или у меня болит голова, я просто помню, что там будет. Целая сборная, которая, несмотря на плохую погоду, хороший настроение, они приходят и занимаются. Конечно, Причем они занимаются для всех. не для себя, а занимаются для... Тоже для популяризации спорта. Да. На самом но опять деле. же, понимаете, вот эти люди, да, они как бы обычно закрыты в четырех стенах. Да. А вот спорт для них это способ вообще проявить себя. Да, социализация, опять же, это общение, это, ну, какой-то, не знаю, новый глоток жизни. Это ты понимаешь, ну, что от тебя тоже может что-то зависеть, ну, смотря какие обстоятельства, да, но ты тоже можешь приложить усилия и добиться больших результатов. Нужно только просто не бояться, да, и как бы идти. В вот вашей федерации можно будет встретить паралимпийцев. Обязательно mm -hmm. мы считаем, что мы даже так думали себе, что следующий год мы сделаем годом равных возможностей. Это не только mm -hmm. вот как бы мы хотим <coughs> сделать вот этот массовый спорт общедоступным. Mm -hmm. Поэтому, наверное, мы первое, что начали делать с ребятами, это собирать большую информационную базу. А в по Украине, по всей Украине, что где существует, кто имеет э -э, профессиональные ребята, профессиональные спортсмены делают свои клубы открывают маленькие свои секции, пытаются за свои маленькие деньги а, работать с детишками. То есть это все, пока так... это все и называется аматорский спорт. Но мы решили собрать вот такую громадную информационную базу, сделать эту общую базу спортивную, общедоступную для всех украинцев. Mm -hmm. Поэтому они могут себе там выбирать, кто хочет плавать, кто хочет бегать, кто хочет ездить на велосипеде. Йога, фитнес, танцы, фехтование, гимнастика. Это все имеется в виду. Все а, то есть не, не только олимпийские виды спорта, а все, <тапрошу> ш, все, что, все что угодно. Если Даже мы говорим шахаты? о здоровье... Это шахматы, это же тоже аматорский вид спорта. Это я всю жизнь, допустим, пытаюсь научиться, но пока до шахмат руки не доходят. Вы выбрали свое. Вы знаете, чем летом я еще и не умела бегать. И когда у меня так получилось, что Ира набирала группу, мне сказали, ну, если хочешь, можешь идти к бегать. Я свои 10 километров пробежала. Это тот человек, который пришел к Ирине и сказал, да ну не. Но я как увидела НСК, и НСК у нас 400 метров, и я бы считала, что 10 километров это сколько? 25 кругов. Да не, ну это было не серьезно. Плавать я умею 5 километров, 10 километров. Для меня это нормально. Это я понимаю, как это, там, 2 часа, 3 часа, 4 часа в воде. А как было пробежать? Но ну, на день независимости, 10 километров я пробежала. Но ну, сегодня, кстати, очень популярные э, селфи. Чиновники тоже бегают в любую погоду, тоже на НСК Олимпийский, на ВДНХ, и выставляют это все в соцсетях, тем самым популяризируя, что... В принципе, время можно найти для для занятия спортом. Было, Было бы желание, просто желание. Да, как можно попасть в ваши группы? Ну, я уже, да я легко. Я я уже живу, заинтересовалась буквально через, ну, через 30 секунд после знакомства, я уже, наверное, хочу, и я, я не знаю, чем вы Смотрите, заниматься. попасть -то очень, а, наверное, вот в этом-то есть наша информационная вот эта штука, которая будет очень а, полезна всем. Угу. Вы сейчас зайдете на сайт и посмотрите, выбрать себе тренера, выбрать группу. Если вы захотите сыро бежать венский марафон, ну, к примеру, сыры, да, у нас киевский, еще ребята, да. или киевский и марафон, любой. любой. Смотря, вы должны поставить себе цель, что вы хотите, хотите добиться. Это же очень главное и самое важное. Вот кто-то захочет переплыть Босфор. Ну, в нашем случае сейчас это очень модно. Все плывут Босфор, все плывут Марсель. Все. Я, допустим, поклонница оушенманов. У нас своя такая категория да, пловцов, что сложные. Вы себе выбираете по времени, что вам надо, по себестоимости, что вам лучше. Хотите вы заниматься с группой, хотите вы заниматься индивидуально. Но вот эта информационной составляющей чтобы вы могли себе выбрать, что вам удобно, вот этого нет. Вот этим мы сейчас и будем заниматься. Чтобы любой человек в любом городе, миллионником или маленьким, нашел себе компанию. Потому что, в принципе, для того чтобы начать важно еще иметь классную компанию чтобы кто-то вас дергал бесконечно Жень, ну пойдем ну вставай ну понятно что плохая погода ну давай пойдем побегаем по А о велосипеде так что мы вам велосипед, найдем компанию да. главное вы Нет, знаете, у меня, себе у меня цель. пока у меня пока в приоритете баскетбол потому что в черкасах есть прекрасный Черкасским. баскетбол да да, да там ну, я, вы же меня понимаете, почему Конечно. они в приоритете. Баскетбол. Знаете, игровые виды спорта. Я знаю много друзей, вот у меня даже в Киеве. Они хотят вечером играть в волейбол или в футбол. Ну, такие тоже просто собираются. Это же тоже момент социализации твоей. И достаточно тяжело в Киеве, допустим, найти хороший волейбольный зал, потому что высота потолков ему ну, обязательно у -у -у. нужна, там какие-то форматы нужны для зала. Хорошая сетка, хорошая компания. А после игры в волейбол еще пообщаться хочется. Ну, то есть, вот так вот. Да тоже интересные такие дела. Так что мы вас пристроим в баскетбольную группу, mm -hmm. не переживайте. А баскетбольная, там, ну, ну, там такие там красивые такие мужчины, говорите правду. Так я так Это вы еще в бассейн не заходили, я хочу вам сказать. Зайдете в бассейн, будете хотеть плавать. Хорошо, тогда возьму черкасских мавк и поедем в бассейн. Чтобы я Чтобы было все абсолютно понятно. Меня удивило, что йога он тоже как бы считается почему-то у вас спортом. Йога, фитнес. Ну вот но я, я вот его тоже так поднимаю, поднимаю. А бруд. почему не спорт? Ну, Есть люди, которые очень серьезно занимаются йогой. Вы знаете, что вообще, конечно, Украина отличается, вообще Украина очень удивительная страна. У нас даже, по-моему, проводится чемпионат мира по йоге в Украине. Почему-то именно в Украине. Хотя ну, йога действительно такой своеобразный вид спорта, но из него умудрились сделать именно серьезный такой подход к нему. Вот что они... По, какой, по каким критериям проводится вот, чемпионат да, вот, мира, да. я не была, не знаю. Красив... Чем И красивее в Это может быть мне стойко. сказали такие более известные продвинутые йоги, которые а, занимаются в, в, во Вьетнаме, в Китае, в Индии. Они говорят, вот как чемпионат мира? Как ты себе как спортивный журналист можешь представить чемпионат мира по йоге? Как это описывать? Да, вот, вот такие категории. Как, эти... как делить эти? Не знаю. Не знаю. На чемпионате мира. не воина, например. Воином. Или измеритель, знаете, за шкалы отдохнувшей головы, например. Ну, ну как аматорский вид спорта, йога, она имеет право на жизнь, потому угу. что люди тоже я в парке видела, ну у нас наверное еще не видела в Украине, а вот за границей я много путешествовала, видела, как они собираются на утреннюю разминку, выкладывают коврики в парках и занимаются с профессиональными у тоже тренерами. У нас тоже, да, тоже. тоже есть большой парк. Парк. спрос на, на именно на такую деятельность, наверное, как-то люди хотят, может быть, разгрузить там голову, грубо говоря, да, от каких-то там стрессов, потому что любой вид спорта все равно это какая-то своеобразная философия медитация, mm -hmm. смена деятельности, да, потому что и очень много людей приходит там, например, из IT-сферы, кто в офисе сидит с утра до вечера, не хватает просто двигательной активности. Ну, а вот что нам нужно сделать? Mm -hmm. Мы, наверное, присоединимся не только к баскетболу, Мы, но и йоге. Да, давайте на да, все, все редакции, это было бы здорово, сделать свой челлендж, там ты какой-то свой триатлон. А можно, у нас да, мини-футбол да, есть. Ух ты. И гольф в офисе, наверное. Гольфовые дорожки не выкладывали. Если я вам расскажу, расскажу все, то ну, у нас будет очень много гостей. А, я, а, я просто тоже еще хотела бы узнать, uh -huh. а, то есть, ну, занятия в группах хорошо, это для себя. Но все равно всегда спорт это все равно соревнование. В любом случае, не только самим собой, но и с другими, это мотивирует очень сильно. Будут ли проводиться какие-то, может быть, конкурсы, а, действительно марафоны, в рамках федерации, скажем так. Просто эти мероприятия уже существуют. Ага. Можно просто, например, группами готовиться на любое вообще мероприятие. Понимаете, у каждого свой, ну, свой выбор, челлендж, да, там кто-то хочет просто добежать, или там 2 километра, я забег говорю, да, а кто-то хочет уже марафон. Поэтому это все от человека зависит. Мероприятия, вот даже если брать там Лигу Ран Юкраин, у нас 5 самых лучших беговых мероприятий в Украине проводятся в разных, ну и в регионах, в том числе 2 в Киеве, и они входят Будет там и Европейскую ассоциацию по качеству, и по сервисам и по техническим параметрам вообще без проблем. И Лучшая тренировка это в любом случае соревнования. Потому что просто тренироваться, приходить, это неинтересно. Да, нужно какую-то цель ставить, да, там промежуточную, глобальную какую-то, и вот так мелкими шагами добиваться. Знаете, вот мы хотим, чтобы больше вернуть, наверное, профессиональных спортсменов, собрать профессиональных тренеров, потому что с профессиональным тренером и мотивированным тренером лучше нам аматорам заниматься. Но нет смысла, да, вот я ходила долго, я всю свою жизнь хожу в эти фитнес центре но это все ты в четырех стенах. Ты красуешься и гордишься сам собой зеркалом, которое тебя окружает. А когда тебе тренер ставит задачу, он говорит, ну что ты плаваешь бесконечно в этом бассейне, туда-сюда, давай переплывем там что-то, давай что-то выиграем там, ну давай попробуем. И когда тебя мотивирует твой же тренер, который у тебя там чемпион мира олимпийский призер, и ты думаешь, ешкин кот, ну я же не просто так к нему хожу, ну давай попробуем. Потому что тренер, и есть там мотивация, которая двигает нами вот такими новичками, как я, такими аматорами, mm -hmm. как я. То есть мне интересно сыро бегать, с лесогором плавать, там, не знаю, еще там очень хочу подняться на Казбек, там, заняться альпинизмом, но я выберу себе такого классного тренера, который меня, я, я максималист, конечно, но такой ленивенький максималист. Меня надо все время щипать и ставить передо мной новые цели. Я их очень люблю достигать, но мне нужно их ставить. И только хороший тренер может мне эту цель поставить. Ну, в любом случае, да. Это знаете, как, когда приходишь просто к тренеру, ну тренер-тренер, ну, ну, а, наз... а чего ним добился пресс? ты, да, как бы. Вот это, а как когда это... с тобой там Ира бежит, ну там ты умираешь уже после этого пятикилометрового, уже все думаешь, да не, ну все, ну хватит, баста, зачем мне эти 10? Она так оббегает тебя так быстро, потом поворачивается <с спиной, назад бежит спиной, на тебя смотрит, давай, давай, ты такой, давай, да, да, конечно, да, да, я хочу еще, еще, и хочется, я в жизни никогда не что буду бегать, а теперь я хочу весной тоже пробежать какой-то, пусть уже 20 километров, но это будет мои 20 километров. Знаете, это еще своеобразный драйв, когда там собирается 5, 6, 7, 8 тысяч людей в одном месте, в одну локацию с семьями, это уже, знаете, какой-то образ жизни, да, который, это же не только тренировки, это и общение, да, это, Какие-то поездки совместные, какие-то вылазки куда-то. Опять же, мероприятия, ну, все съехались, да, пробежали там. Неважно, какую дистанцию, да, но после этого еще продолжается, да, куда-то все идут, опять же это общение. То есть вот так вот беговое сообщество, или не только беговое, спортивное, вырастает, и это прекрасно. Понимаете, что все большее количество людей у нас хотят примкнуть к этому, потому что все понимают, что с возрастом и вообще не только с возрастом нужно инвестировать в свое здоровье, потому что только здоровым человеком можно реализовать любые там, вообще свои задумки, мечты в любой сфере деятельности. Ну, вот, это тот момент, когда спорт объединяет mm -hmm. и делает не просто, скажем так, общую какую-то картину. А с него начинается начинается не просто здоровый образ жизни, а здоровый образ мыслей. И знаете, что, что еще э, такой важный момент, когда вот. Опять же, любой, не, неважно по плаванию, по велоспорту, по бегу, любое мероприятие собирается. неважно какой у тебя статус там, доход, как, какой уровень жизни, у всех равные как бы ну вот исходные, вот старт все и кто на что уже учился, как тренировался, какие цели поставил, что он хочет от себя, хочет просто в кайф это делать или он хочет, например, себя ну, испытать там на какие-то там возможности и пожалуйста, все от вас зависит, все уравнивается. Это здорово, сейчас очень много, так популярно, вот я... Почему такая идея вообще у нас ну, пришла? Вот у меня uh -huh. с ребятами сделать, потому что я много езжу, я много объездила соревнований. Но я езжу в Италию, я езжу в Испанию, я езжу во Францию. Мне бы очень хотелось, чтобы таких соревнований в Украине было больше. Ну, а, зачем я езжу и трачу, точнее, дешевое удовольствие, по большому счету, да, куда-то поехать. Ты себя готовишь, ты занимаешься с тренером ты тратишь, вкладываешь в себя, потом ты покупаешь перелет, переезд, ты тоже куда-то идешь выступать. Если у нас в Украине было бы тоже таких больше соревнований, может быть, своим этим личным примером мы, знаете, ну как-то как заведем страну, да, подстегнуть всех. Почему я не могу плавать и там в Одессе, к примеру? Почему мне не сделают красивые соревнования там? Почему я должна ехать в Испанию, допустим, для этого? Пусть испанцы к нам едут. Ну, испанцы к нам поедут. Почему? баскетболист? Баскетболист. Вот баскенваллисты. Тоже такая очень красивая. Там два брата потрясающих в Барселоне они. И, и, ну, Барселона вообще мне очень нравится испанский клуб. И баскетбольный. И вот общаясь, знаете, с людьми из разных стран, к примеру, когда выбирают, ну, я опять перейду на бег. То, что я знаю, досконально. А человек говорит, я в Испании был, да, там в, в Нью-Йорке уже бежал, там еще где-то бежал, а в Украине не было. Им интересно, Смотрят соревнования достойного очень уровня. И вот все больше количество стран участниц, вот в этом году уже 52 страны было. Вот по... это популяризация да, Украины угу, в том да, числе. Ну конечно, да. это же было бы интересно, чтобы, к вам, вот я открываю календарь испанский, у них целую неделю. Есть мероприятия, любые, на любой вкус. Угу. То есть вся страна что-то делает. Едет, плавает, бежит, занимается О, йогой, как угодно. Да? Там какие-то еще челленджи у них Бесконечно. На целую неделю Испания расписана. Люди находят же для этого времени. Почему нас, украинцы, не могут найти на это время? Найдут. Просто если это будет. Найдут, они просто не знают. Они да. не знают. Да. Если это будет, если мы сможем помочь такие соревнования делать, просто подстегивать страну, тогда, я думаю, было бы у нас здорово. Просто выходные проводить с семьей. Выйти куда-то. И... Провести их спортивно, использовать для своего здоровья, хотя бы первую половину дня субботы или первую половину дня воскресенья. Я думаю, что на обозреватель в плане популяризации и участия вы можете, вы можете рассчитывать, потому что у нас наш спортивный журналист Евгений Труханов Челленджер. Постоянно так бежит отлично. под любую погоду. А то он не просто спортивный журналист, он еще и спортсмен получается. Я думаю, что мы действительно будем вам помогать в популяризации и продвижении вашей идеи, потому что действительно классная идея. Ну, бегать я, наверное, вряд ли. Женя, все про баскетбол Каждому свое. Нет, ну на баскетбол я люблю смотреть, но когда-то, кстати, я занималась баскетболом еще в школе. Я думаю что-нибудь себе выбил еще тряжный так... валей был допустим вот. научиться я не умеюироваться с, с, с вами в зале а летом уже продемонстрируем на публике все что мы с вами так сказать наработали за зиму мы еще можно выиграть еще можем выиграть а, чемпионат по йоге и Я вас благодарю за прекрасное и веселое общение. Я думаю, что надеюсь, что вы не последний раз у нас в гостях. И я благодарю наших зрителей за то, что вы нас смотрели. Главное, делать все в кайф, особенно заниматься спортом.